Наш гість соціолог компанії Research and Branding Group Євген Копатько з ним зараз поговоримо. Пане Євгене, доброго ранку. Доброго тро. Давайте поговоримо про мотиви, про те, що рухає людьми. Все ж таки, розуміння це перший крок для миру і до миру єдності. От сепаратистські настрої на сході, що рухає людьми насправді, говорять про те, що головний мотив це бунт проти бідності, чи є якісь інші причини, яких е, на жаль. не разумеют иначе. Ну, слово, наверное, не понимают. Это сейчас очень понятно. Вы меня не понимаете, вы не понимаете. Такое звучит часто. Но вот тут есть две фразы такие, что это сепаратизм, и это бунт бедных, да? Вы знаете, я не видел, чтобы Украина была вообще вся богатая страна. И причины конфликта, которые сложились в обществе, оно э, причин много, они разные. Это еще было до, до кризиса. А я вот могу сказать такую, в общем-то, достаточно простую вещь, что бедность, то она и дальше будет как бы. Усиливаться в связи вот с той ситуацией, в которой мы живем, это может быть не к сказано будет, но как бы вещи, что тоже нужно как-то реально воспринимать эту жизнь, которая есть. А с другой стороны, ну что мы говорим, сепаратизм. Я полагаю, что как минимум есть несколько групп людей вот на востоке Украины. Первое, это которые недовольны всем, что делается в стране. То есть, недовольны... Да, центральной власти таких много и на Западе, и в центре Украины. Это первое. Второе, есть люди, которые разочарованы были действиями части властей, подчеркиваю, здесь очень важная оговорка, представителей местных элит, которые, в общем-то, не отстаивали их интересы. Ни в прошлом году, ни в этом, ни сейчас. И есть третья, третья группа людей, которые, в общем-то, уходят в отказники, то есть, как бы, у них протест против того, что происходит, и они видят, что ситуация в стране не становится лучше, это касается их непосредственно. И я думаю, что то, что сейчас в стране, оно коснется всех жителей Украины в той или иной степени, но оно затронет всех. Я имею в виду экономические последствия вот нашей вот этой бурной политической жизни, потому что это без последствий не останется по-любому. И поэтому говорить сейчас о сепаратизме было бы, наверное, легко и просто, но если услышать людей, что на Востоке очень много людей, которые, в общем-то, не собирались никуда уходить и отделяться, я полагаю, что вообще речь о Федерализация, об отделении полгода назад вы об этом не слышали. Я вам как социолог скажу, этого не было вообще ни у каких это социологических... Это слово федерализация, майже не знала жодна людина, Ну его знали, первый раз это было подвергнуто тоже страшным гонением, кошмарили этим словом, по поводу это после четвертого года уже было. Потом как-то подзабылась эта история, потом она была не в тренде. И я еще раз хочу сказать, что если бы не события в Киеве, не то, что произошло вообще со страной, то, наверное, бы не было ни, того, что, ни той ситуации, которая сложилась в Крыму, ни того, что происходит на Юго-Востоке, то есть это причина вообще, причин много, причины комплекса. И все, если так упрощенно свалить на сепаратизм, то я думаю, что это может дать на какой-то момент ответ, но по сути вопроса это не, ну, ответ на суть вопроса не даст. Это точно то следует. вы прямую линию между подъемами, которые были на Майдане и тем, что происходит сейчас? Конечно, это обратная реакция, то, что происходит в стране. Ведь есть люди, которые не воспринимали то, что происходит в столице, то, что не происходит в каких-то определенных регионах Украины. Но это как бы процесс естественный, не думаю, что он кого-то сейчас удивит. А, проводячи чьи параллели и давайте искать взаимосвязки и причины. Вот, например, вы провели Прямий зв'язок між тими подіями, що були на Майдані, і тим, що зараз відбувається на сході. Чи є якийсь на вашу думку зв'язок між позицією Росії, і тим, що відбувається на сході? От, зокрема, я просто mm -hmm. хочу одне з прикладів навести, крім того, про що зазвичай говорять, Росія періодично демонструє заяви поваленого президента Януковича, і ці якраз меседжі, вочевидь, і орієнтовані саме на східну частину України. Ви не схильні проводити тут якісь зв'язки? Я думаю, що з якщо зв'язки є, то вона не пряма. опосредованная, как принято говорить. Я вам поясню. Дело в том, что заявление любого политика, и тем более президента, который по большому счету юридически считается легитимным, это еще никто не отменил. К нему по разному отношению, к нему очень высокий уровень негатива, это очевидно и на Западе, и на Востоке страны, но также большинство экспертов, то есть, если так вот уже говорить, что как бы, все-таки факта, вернее, до Юра, он считается, в общем-то, легитимным президентом Украины. С другой стороны, тут же коллизия какая есть, нынешняя власть в Киеве, которая э, вот сейчас, когда выборы, если они будут в стране 25 мая, то это будет легитимизация нынешней власти. Ну, то есть, то, что это противоречие существует, это очевидная вещь, понимаете? его заявления, они, наверное, ориентированы не столько на жителей, не только на жителей, не столько на жителей Юго-Востока, сколько на жителей всей страны. И вопрос фактор России, я думаю, что здесь я я до конца в принципе э, не знаю, как будет развиваться ситуация, потому что, наверное, ключевым моментом я хотелось бы сказать поворотным вот что важно – это переговоры четырехсторонние в Женеве. Угу, То есть я понимаю, что пытаемся. да, это отдельная тема, но я думаю, что это, скажем, подводка. Ваши вопросы там разговор о том, что как люди что чувствуют, как люди на на, на востоке, я говорю, они по-разному чувствуют. Там нет полярной позиции. Если была полярная позиция, я вас уверяю, была бы уже совершенно другая ситуация и на юго-востоке и в стране. Это первый аргумент. Второй, то, что там есть масса людей, которые каким-то образом, которые, которых не слышат, это тоже очевидно, потому что, ну извините, у нас колоссальный информационный перекос. Но ну, вот если посмотреть, как дается, если э, вот э, с точки зрения действовать революционной целесообразности, то можно, конечно, сказать одних сепаратистами, назвать а других белыми и пушистыми. Они белыми и пушистыми. То есть это возможно. Давайте продолжим mm -hmm. эту думку. Ну, например, вы уже торкнулись международного питания. В ООН, ну и, в частности, влада все-таки не легитимности Четвертого президента як дійсного діючого а тут окреме питання, і взагалі всі ці меседжі е, міжнародні, які чи вони доходять до сходу в тому вигляді, в якому вони плануються, чи е, взагалі сприйняття інформації є на сході того, що відбувається в центрі? Чи взагалі інформаційний якийсь колапс? Е, при ну то ж я, ви знаєте, ви зразу кілька навірне правильних вещей, які нужно согласитися, що не доходить частина меседжів, які йдуть з центральної власті. Потому что ну, первый аргумент представителей, знаковых представителей Юго-Востока, их просто нет э, во власти сейчас. И, кстати, заявление кандидата в президенты много звучат, что если они побеждают, то например, первые визиты они будут совершать по юго-восточным областям Украины. То есть это косвенно подтверждает то, что там действительно нужно услышать, разъяснить позицию. Ну, то есть это даже не является ни для кого секретом, то, что действительно есть информационный перекос. Второе, то, что не представлены люди во власти, я сказал. И третье, то, что, э, в общем-то, заявление представителей Запада, оно у тебя ориентирован на всю Украину понимаете у нас же условно говоря вооруженные люди есть не только в донецке но это очевидно да и вот эта вот ситуация, что есть одно из решений Женевского, Женевских переговоров четырехсторонних, как я считаю, крах, это то, что деэскалация конфликта, то есть такое ввели забытое слово в оборот, то есть который Украине был не свойственен. Вот. Могу сказать, что это касается всех. И если будет разорж, люди будут разоружены и разоружены по возможности добровольно, то есть как бы принято, что мы договорились, есть люди, которые выполняют эти гарантии, то тогда, наверное, и сразу градус напряженности в Трені упадети тоді, ми можемо говорити легітимних, нормальних, достатньо прозрачних виборах і возможно демократичні питання де конфлікту. Звісно, воно дуже широке, більш болюче ніж решта питань. Ну наразі на цьому uh -huh. тим не менше про президентські вибори. Uh -huh. Давайте повернемося. Понад половина жителів сходу не визначилася кому віддати голос. Це по перше, і ви вже сказали, що немає серед претендентів людини, яка б могла консолідувати і якось за собою повести саме східну частину. Правильно розумію? Ну дійсно, а є дійсно запрос на її лидера от Юго-Востока. И вы абсолютно правильно говорите о том, что мобилизация электоральная сейчас на Юго-Востоке существенно, я бы сказал, полтора раза ниже, если так совокупно uh -huh. разные социологические исследования. То есть, если условно говоря, на ну, Западе. Ну, где-то под 70% готовы точно голосовать на Западе и порядка 45% на Юго-Востоке. Представляете, какой, раз... какой разброс. И теперь представьте, предположим, выборы состоятся. Не проходит представитель Юго-Востока, не проходит во второй тур. Вы представьте теперь явку, я просто моделирую ситуацию, явку на второй тур на Юго-Востоке. Это вы пока башите, только вопрос думаю, представлять однаково яск... якисно интересы сходу, заходу, центру Пивня? Ну, вы знаете, сейчас этот вопрос остается открытым, потому что ну, давайте так, пусть эти выборы будут проходить, пусть кампания идет, но пока вы знаете, это звучит несколько ну, как бы деликатнее сказать, несколько интересно, как у нас идет избирательная кампания президентская. Я такой кампании не видел. Вот сколько лет я работаю, я работаю... Ваши с... комментарии тогда ну, комментарий Осинки. будет простой и короткий, то есть, как, как положено кампания не идет, в силу ряда причин. Но что, вы знаете, то, что в эфирах Говорят, там лозунги, выборы пройдут, они обязательно будут. Но ведь многие люди не ведут кампанию в силу того, что, ну, есть же экспертное мнение, что они могут не состояться в силу каких-то форс-мажорных обстоятельств. А с другой стороны, есть вполне объективные обстоятельства. То есть выборы должны быть прозрачными, демократичными, честными, равноправными. Вот я себе с технической точки зрения пока с трудом представляю, как это возможно, во всех субъектах Украины. Вот поэтому это пока вопрос риторический, понимаете, мы же должны деликатно не, не так кошмарить людей лозунгами. Что, да за подъем. И, надеюсь, в следующий раз будем говорить Спасибо. уже какие-то певные Спасибо, хорошего дня. Дякую.